вживати демократичні, переходити на демократичні норми. І зараз я хотів би надати слово одному з російських пропагандистів. Вы сказали, что вот в репортажах российских корреспондентов мы часто показываем осколки и что-то придумываем. Действительно, часто журналисты российские берут в руки осколки мин, разорвавшихся снарядов, ну просто потому, что эти ребята оказываются там, где идут бои. К сожалению, эти осколки часто находят в детских больницах, в школах, к сожалению. Вот многие коллеги говорили про то, что необходимо бороться за права заключенных в России, политических заключенных. Я считаю, что тема очень важная, но хотел бы у вас спросить, будете ли вы бороться за права только тех заключенных, которые находятся в России? Потому что вот у меня здесь есть фотография человека, может быть, его имя вам знакомо, Надежда Руслан Кацаба. Это гражданин Украины, который сейчас находится в украинском СИЗО. Он был задержан за то, что выпустил ролик, в котором призывал всех не участвовать в новой волне мобилизации. Чтобы вы мне не упрекнули в том, что я придумал эту историю, это тот человек, который был признан международной организацией Amnesty International первым узником совести на Украине. Поэтому мой вопрос к вам, это собираетесь ли вы расследовать такие случаи только на территории России, моей страны, или будете в том числе это делать на территории вашей страны, Украины? Спасибо. Отвечу на ваш вопрос, наверное, сразу, чтобы вам не было перевернуть как на русском языке. Я не против того, что вы поднимаете в руки осколки, где бы вы их ни находили. То ли в детском саду, то ли где-то на поле боя. Я против того, что вы называете не ту марку вообще оружия, которую осколка, гранаты, не то оружие, которое вы берете, вы называете другими просто именами. Какая разница, какая марка, если она попала в школу, попала в больницу? Не вопрос. Вы тогда скажите, что она попала в школу. Но вы не говорите, что именно попала. Потому что если одно дело, если попала минометная мина, да, другое дело, если это фосфорная бомба. Разница в том, что что-то разрешено Женевской конвенцией, а что-то запрещено. Вот вы в этом понимаете, что делаете, да? Вы обвиняете беспочвенно. Это первое. Второе. У меня второе направление работы в Украине. Первое – это вот война и военнопленные, оборона Украины. Второе – это украинские суды, судебная система. Да, я однозначно буду разбираться с каждым случаем. Некоторые вопросы, они блоковые, они нужны для того, чтобы делать реформы, и только тогда можно их как-то решить. Некоторые вопросы могут быть действительно частные, где можно рассматривать, как себя ведет суд. Я очень хочу, чтобы украинский суд был на порядок выше российского суда, чтобы у нас не было к чему придраться, так как вы ведете суды, как это у вас происходит. Поэтому да, я буду заниматься всеми этими вопросами. Будем связываться с родственниками Руслана Кацаба. Могу ли я ему передать, что Надежда Савченко, депутат по СЕ, будет заниматься его делом? Я не считаю, что я буду со своим народом разговаривать через русских журналистов. У меня есть с кем, через кого поговорить с моими украинцами. Поэтому я свяжусь с ними сама. Спасибо большое. Для того, чтобы не брать в руки осколки, перестаньте присылать в Украину свое оружие. Вот это вот и все. Это точно. Please, the last question, somebody asked for the floor, the man. Останнє запитання. Коли почалася ця війна у нас, всі боялися, що це переросте в велику війну, масштабну війну. Зараз всі бачать, що резерв Росії зменшився. І ваше відчуття, наскільки ще в Росії є резерв, ресурс, щоб продовжувати, що вони роблять. Дякую. Я зрозуміла. Одна із переваг системи одиновладдя, да? Першовладдя в началі, те, що це піраміда. Я вам скажу, що самий сильний резерв Росії – це не золото, не алмази, не нафта і не газ. Це, на жаль, їхні люди. І саме в чому? В тому, що влада не боїться вбивати людей, посилати на смерть без жалю. І тому їхній резерв буде просто в тому, наскільки низький рівень свідомості людей. Якщо вони готові будуть помирати і йти за царя, то це їхній резерв. Поки не виб'ють останнього, цар не заспокоїться. Але я сподіваюся, що все ж таки люди мають здатність до просвітлення, вони мають здатність до розуміння, і вони дуже швидко навчаться, що не потрібно цього робити. І тому резерва багато не залишилось. Якщо люди самі встануть з колін і перестануть боятися, то в Росії резерва немає.
Дякую, Надя. Thank you very much. We have to